Запрошується! Заключний поєдинок матчу з боксом із представниками України та Казахстану у центрі розваг панорама Чернівці. І в цьому заключному поєдинку ми його теж з нетерпінням чекали, тому що тут одна з головних боксерських надій Буковини поруч біля мікрофону Едуард Погодін, і він про це розкаже детальніше. Да, Вісової категорії 91 кілограм в 9-й парі в заключительній парі нашого матчу. Украина, Казахстан. Представитель нашего города, надежда нашего города, это Александр Тысленко, мастер спорта Украины. Встречается с Тимирланом Омирбеком, представителем Казахстана. Вот вы видите выход нашего спортсмена. Александра, он, конечно, он внешне спокоен, очень нацелен, настроен на победу. Сейчас его тренер Геннадий Соловьев одевает шлем, защитную маску. І вони готуються до початку бою. Ну і ми готуємося. Дивимося симпатичну дівчину з агентства New Models, яка нам демонструє, що перший раунд вже не за горами. А що цікаво, ми вже говорили про те, що цей матч мав відбутися на площі філармонії, так ось Сашко та наскільки я пригадую, брав участь якраз у подібних змаганнях на площі філармонії. І тоді Хлистов, тренер юніорської збірної молодіжної збірної України, звернув увагу на нього і якраз дуже, дуже схвально про нього відгукувався про його перспективу. І якщо говорити, Сашко є Чемпіоном України серед молоді і стрібним призером дорослого чемпіонату України минулого року 2012 року. Це вперше за часів незалежності наш боксер став призером дорослого чемпіонату України. І, і ну, не знаю, я бачу його на домашніх зустрічах. Зустріч, так то чимось він мені нагадує, даруйте кличка. Ну, ви знаєте, манера дуже, во-первых, великолепна антропологічні дані Олександра. Він високий, он длиннорукий, дуже хорошо відчуває дистанцію. и очень чувствует, чувствует своего соперника. И вот поэтому сейчас вот это он демонстрирует в начале первого раунда. Левая рука, левая рука, левой рукой. И смотрите, какой точный удар справа. Отвлек левой рукой и точный удар справа навстречу. И опять левая рука. То есть очень... А сейчас опять живо... удар по животу и перевод на голову. То есть четкая, четкая работа, плюс поддавливание, поддавливание и полный контроль над действиями казахского спортсмена. Ну, тобто, ось якраз цим він мені і нагадує mm -hmm. кличків, тому що він так використовує свої ці переваги чисто зріст, довжина, розмах руки. Він тримає на, на відстані суперника і той же час прощупує його і завдає непоганих ударів і частенько, поки що він влучає цими і ударами. точних ударів. Що дуже важливо в боксі точних ударів. Поэтому этот, этот момент, этот компонент очень важен. Смотрите, перевод на туловище, удар по туловищу, перевод на голову. То есть он видит боксера целиком, потому что иногда боксеры боксируют, видят только голову. Или забывают про туловище. А Александр старается видеть целиком и голову, и туловище, болевые точки, и на голове, и на туловище, куда он пытается попадать, чтобы вывести, вывести своего соперника из кондиции. Ну, я повторюся, що цей матч організований міською федерацією боксу у центрі розваг «Панорама Чернівці» за підтримки партнерів федерації. І, і в контексті цьому хотів би сказати, що дуже важливою є підтримка тих партнерів федерації і персональна, тому що той же Сашко Тисленко, який у нас є надією, вже будемо сподіватися, що він не лише стукається і десь увірветься до дорослої збірної України. Так ось він має підтримку і. Патронат Віталія Михайлішина над матчем цим є і переходить і в патронат над окремими спортсменами. І він має підтримку від Руслана Сербенчука, генерального директора Канинінського ринку. Там хлопці, в принципі, ну працюють, але отримують. Ну, можливість там гнучкою скермографік, які дозволяють і тренуватися і працювати, і це за це ми окремо дякуємо людям, які розуміють, що неможливо. Досягти великих успіхів. Якщо ти не будеш мати підтримку, будеш просто думати лише про те, як прогодуватися. А треба двічі на день тренуватися. І дуже нелегко тренуватися для того, щоб демонструвати такий бокс, який зараз демонструє нам Олександр Тесленко. Просто дуже класно. Ось класний бокс. Да, ви знаєте, бокс хорошого рівня. Зараз од мінута отдиха. Опять же, будуть внесені корективи, Корективи тренером Александром Геннадієм Соловйовим. он сейчас он, он, спокоен, то есть все, все четко. Что показывает? Левая, правая, заканчивает, да. После удара справа, четкий правый и заканчивает левой рукой. Да. То есть все то, что Александр делает, то, что Александра получается. Но гораздо сложнее казахскому спортсмену что-то подсказать, потому что у него есть характер, у него есть желание победить, но пока как бы технический уровень у него послабее. То есть это, это можно увидеть. Но мы, мы иногда мы говорим любимое выражение «характер бьет класс». Расцветы, иногда... абсолютно верно. Один удар, может, удар может, может, да. Но будем надеяться, что нашу именно наш удар будет, <laughs> может все побеждать. Именно удары нашего спортсмена смогут все вырешить. Так, ну и Геннадий э, Соловьев, мы говорили про то, что про Дворцова, ики мав был... Части, напевно, працювати, зокрема з Матчанна. зараз ось опинився на, на ринку спортсменська, мав можливість працювати з кличком, з володимиром кличком. Так ось пересікається прізвище Кличко і в контексті е, Тесленка, тому що він працював певний час теж під керівництвом колишнього наставника кличка. Так, да, так Володимира Златарос так, тому ось десь можливо ось цей почерп теж трішечки там <голові>, не випадково і все латаріосіріми говоріл. В один голос Геннадию, что это Кличко, это второе Кличко, это второе Кличко. Так ему хотелось, чтобы, ну, чтобы Александр остался в армии, сверхсрочником. Но Александр выбрал свой путь, и я думаю, что его путь правильный. Это, это продолжать тренироваться в родном зале у своего тренера. И жить в, своем городе, жить в своем городе. Продолжается бой. Вы видите попытки казахского боксера сблизиться, наносить бо боковые удары. Но Александр вблизи грамотно связывает и продолжает удерживать соперника на дистанции. Видите, левая рука, четкий контроль через левую руку и при малейшей возможности, возможности э, попадания. Вот, вот эти попадания справа. Сейчас удар был не очень точен, но тем не менее э, Александр нащупывает, нащупывает этот встречный удар справа. Что они близкие друзья, ось, Александр Тестенко, Александр Стрелецкий, и Стас дедов, но если говорить про Стрелецкого и Тестенко, это совсем противоположные манеры, видно Абсолютно верно, да. Ну и тем интереснее, что у одного тренера в одном зале боксеры разного уровня. Это интересно, нельзя всех строить под одну копирку, надо подходить индивидуально к каждому и давать то, что нужно каждому. И вот Александр именно по... Выстраивать свою технику, исходя из своих физических данных, своих, своих преимуществ, скажем так. Ну, смотрите, опять Сейчас Да, так. казахский боксер пытается сблизиться, но как бы теряет устойчивость, теряет. там шукай, можно сказать, поритунок, где путушный подарил. Он пытается сблизиться, да, но вблизи, вблизи ничего не делает, потому что слишком много, слишком много сил тратит на сближение, и там уже устает вблизи. Вот он пытается сблизиться. Александр оттянулся на ногах, все удары по воздуху. Пошли в, пошли в воздух І знову ліва рука, а вблизі просто заблокував, тобто зв'язав, не дає работать казацкому максимум. Ну і бачимо, що вже і Сашко дозволяє трішки перепочити супернику Омірбеку е, та е, Просто він відчуває, що має перевагу. Я думаю, що за. Е, точными ударами серьезно зараз перевага в середине второго раунда у Александра Тисланка. Ну, и казахскому спортсмены, все-таки огрызается. Конечно же, закончился второй раунд. Сейчас опять же Александр сделает свои выводы, проанализирует работу во втором раунде. Первый раунд, конечно, был более успешным, второй раунд немножко в такой прошел позиционной борьбе, и сейчас вся развязка боя – это третий раунд, где нужно максимально мобилизоваться. Ну, я думаю, що э, розуміє Сашко Тасленко, как представник важкого э, дивизиона, скажем так, и он понимает, что э, в любом поединке в этих категориях про жодну расслабленность даже не может быть, даже не потому что это можно сразу и поплатиться за, за, секунду. Абсолютно верно, тут надо быть внимательным каждую секунду, даже миллисекунды, потому что любой удар, и это может привести к плачевному результату. Ну и Саша не забывает, что самые красивые бои, это бои выигранные, явно по преимуществу тоже, когда он выигрывает, и вот посмотрим третий раунд. Смотрим третий раунд. Шутай, Вышел шукаю, шукаю. Иде нацеленно вышелся. И вот этот правый ну, встречный. Вот он да. мог пропустить, да, что мы говорили с Дуаром Погодиным. Еще раз встречный правый. Видите, почувствовал на правую руку. Все-таки Александр ее чуть освободил. И точно попадает по противнику. А вот слышал, он разъезлил, здесь Сашка. Он так... Да, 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 да. Еще больше, ну тут то есть проблемы с шоу. Останавливается время в таких случаях. То есть э, раунд то есть время раунда не, не продолжается, она останавливается, поправляется и опять включается секундомер. Павло Васильевичук у нас рефери в Рену, черновецкий арбитр, даже приятно визначать, что он на хорошем уровне отработал в не поединке. Абсолютно верно. И смотри, а ой, точно удар по животу и тут же перевод на победу. Отлично, Александр, молочина. Смотри, ну, как прекрасно сзади. прекрасная серия попадает и не и отпускает. иногда вот, ну, Нагдал. Да, Абсолютно верно. Было. То есть это, возможно, бы это было после ударов и открывает казахскому боксеру. Поэтому абсолютно правильно делает Павел. То есть и дает восстановиться Казаху, и дает э, Александру сконцентрироваться для следующих ударов. Ну и видим, вот, еще Сашко продолжает прощупывать. Там еще раз не точное не попадание. Не... Казахский боксер теряет равновесие, но это было после удара, поэтому иногда он абсолютно объективный. Ну и відчувается, відчувается, что уже э, да. идет до развязки. У да. Александра Тасланко все больше, его перевага все становится все больше очевидным. И можем даже увидеть, возможно, и нокаут. зараз. Да, все, Александр уже... ой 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 ой, -ой. Какой удар! Прекрасный удар Просто... в разрез. На обережение. Это, конечно, да, ну, вы видите по, я думаю, по состоянию так, что казаха, что это нокаут. Еще черный гумор, то он мог бы спрашивать, где я заходился. Это нокаут, это, это нокаут. Александр, конечно, очень хорошая точка. Хорошая точка проведения соревнований. Да, это, конечно же, действительно бой, очень зрелищный, очень интересный и хорошая, жирная точка к окончанию соревнований. То есть победа нокаутом, тем более в таком весе. Ефектно, очень ефектно так очень ну, ось Сашко. Э, Дякую супернику за мужність і, і... за проведенний бой. Конечно, а ми ну, дякуємо Сашкові за те, що він э, виграв ефектно в цьому заключеному поєдинку. Поставив таку переможну точку і зрівняв рахунок. Отже, рахунок став 4,5 на 4,5. з половини. Награждення правої Віталій Михайлович. Михаилишин, да, Руслан И Руслан Сербинчук. Два человека, которые действительно поддерживают, поддерживают бокс, поддерживают наш вид спорта. Очень здорово, что действительно прекрасные, прекрасные бои. И очень здорово. Ну и теперь уже фото на память. Для вас в эфире працювали Эдуард Погодин і Георгий Мазурашу. Дякуем вам за увагу и до нових зустрічей на подібних святах боксу и спорту. Любим пока? бокс!